Ну что ж, выехали на ходовые испытания, дали нагрузочку и вылез бок. Значит, что-то начало стучать, усиливается стук. Снял клапанную крышку, посмотрел, все вроде в норме, клапана не раскрутились, рокера не поломались, пружины не полопались. Ну что делать? Надо снимать и смотреть, что у нас под головкой. Значит, по зеркалу цилиндра второго и третьего особо ничего пока сказать не могу. Мой нахтиметр как бы не чувствует чего-то критичного. Хона здесь особо нет. Есть зеркало, но уже затертый хон, наверное. Ну так, поршневая здесь какая-то нестандартная. По-моему, это даже 1,7. Сейчас мы померяем штангелем тут диаметр. Видите, тут проточку. И вот здесь вот мне не нравится наклепанное место. Такое впечатление, что долетал поршень до головки. Сейчас мы это посмотрим по голове. Также мне не нравятся везде очень увеличенные зазоры посадочные. Вот видите, поршня относительно гильзы. Вот это вот вообще стучит. Вот как стучит. И мне не нравится вот этот стук еще. Вот. То есть это похоже на шатунный стук. Как я изначально думал, что скорее всего начал стучать шатун или шатуны. Так как давление масла было невысокое, скажем, оно поднималось только на оборотах, скорее всего там уже был износ. Стучок маленький был до выезда, ну вот он вылез во время эксплуатации. Значит, можно только один вывод сделать, что если такое произошло, значит что-то уже было неправильно. Я думаю, здесь был просто общий износ плохой, общий высокий износ двигателя, или же что-то было собрано неправильно, потому что, насколько я понимаю, он вроде недавно даже был собран или перебран. Ну что тут, надо снимать, выдергивать блок, все-таки придется выдергивать блок. И разбирать, смотреть. Ну, давайте осмотрим голову, что на ней. По головке, ну ничего, скажем так, критичного я здесь не вижу. Конечно, не в идеальном состоянии, но как бы работоспособна. На клапанах какие-то наросты, явных следов прогара тут нет. Обжим, похоже, был везде. Да, никаких следов прогара я тут не вижу. Хотя есть, видите, не профрезерована она была нормально перед установкой. Вот такие вот какие-то задиры, не задиры, но это в любом случае будет фрезероваться, такую мы ставить не будем. Есть тут проблемы по этой голове однозначно. Значит, следов долета поршня я здесь тоже не вижу, потому что вот вокруг следа обжима идет черный еще след головки, то есть нагарчик равномерный, не видно, что он сюда выдарялся. Но по двигателю всплыл интересный нюанс. Этот двигатель у нас оказался 1,6. Честно, я по узамам не помню, были такие они в заводском исполнении или нет, но ситуация следующая, смотрите. Ход коленвала. Здесь у нас 75. Так вот. Ну там 74 и что-то там еще, ну почти 75. 75. При этом поршневая сама поршневая. Обычная 82 миллиметра, самая обыкновенная. Вот. И чтоб эта поршневая с таким вот ходом не ударяла об головку, сделаны вот такие вот выточки по поясу, по жаровому поясу поршня. Такой себе получается гибрид. По-моему, были двигателя, получается 1,6, но не уверен. Ну, как бы, еще решим, что с ним делать. Может, даже соберем просто 1,7, так как у нас есть коленвал под 1,7, а это довольно редкая и хорошая штука. Но главное, чтобы он не был наглухо застуканный, потому что вот это вот очень похоже на то, что есть какая-то проблемка. Set the pace for so long, I swore that failed to cease. All along, I fought to find a peace, but you never wrong, never stop your creed. Now everything unraveling and bringing us down the ground. Held by a flare, let it all fall out. Set this anger alight, let it all ignite. And fuel this burn out till there's nothing left inside. I will never be another part of you. There's nothing you can say, no words to bring more truth. I gave my life for all your life, and now I'm dead inside. I'm dead
charge brings the machine down now to grind to halt. An idol falls for all the beasts that rise, hiding in their lies from their rising guilt. Now everything unraveling, I'm bringing us down. The ground shakes from the shockwaves, shocks and sounds. Watch the dust settle, heavy metal killing them all. Hit them with the hellfire, let them burn in the fall. I will never be another part of you. There's nothing you can say. Your words that ring more true. I gave my life for all your life, and now I'm dead inside. I'm dead inside. I'm dead inside. Алюминий там есть? Да, есть алюминий. Похоже, что тут где-то там, возможно, поврежденный поршень. Вкладыш остался на этом самом, на коленчатом валу. Пока. Ага. Провернула его, да? Угу. Явно провернула. Пожевала, провернула. Ну, в лохмотье. Я думал, что все будет еще не так печально. Как он был собран, то есть поршневая от 1,5, колено 1,7, и в итоге он доставал щек коленчатого вала. Коленчатый вал бился об поршень. Как его еще не развалило при этом, а просто аккуратненько притерла. Может быть, это уже начало тереть, когда вкладыш был застукан и увеличился ход. Давайте выпихнем его наружу. Так. Угу. Что сказать, задиров нет, но мне кажется, что... Хотя, сейчас, посмотрим тут. Не, есть задиры на гильзе, причем сильные. Третьего цилиндра вкладыш тоже уже подертый весь. Это видно последствия грязной сборки. Такие вот задиры, то есть собирали его по ходу в песке, в грязи. Ну и плюс, может, не выдержанные были посадочные зазоры, потому что как-то я уже и второй, четвертый вообще застуканный, третий задертый, второй тоже какой-то уставший. А ну где второй? Не, он там стоит. Вот туда. Покажи эту юбку. Вот задиры на вкладышах. И то, что я думал, что затирало из-за того, что застучало об юбку, это не совсем так, потому что вот эти поршни тоже терлись об губки коленвала, об щечки противовесов. Но четвертый затертый больше всего, потому что он плюс ко всему еще и застучал, и его ход еще больше увеличился. Но вот так двигатель в целом был собран неправильно, но в принципе был не желез. Даже не за него немножко. Да за него я тяну. Ну да. Это вообще капец. Нет, так не надо. Чего? Может, как-то надо рассчитать все-таки.
Ну это капец просто. В целом, чтобы оценить уровень сборщиков, значит смотрим, на что они посадили гильзу, на герметик. Это какой-то сопливый силикон. Видите, сопля какая-то, никакой там не Витя-Рейнс, и никакой нормальный герметик. На гильзах задиры, не знаю, они появились, может, в процессе эксплуатации, уже тут сложно сказать. Но меня вот удивило следующее. Крепление маслоприемника. В момент затяжки, видите, его провернуло. И насколько сильно его провернуло и притянуло аж к щеке коленчатого вала. Вот здесь вот у нас затерто все. То есть поначалу оно терло, свистело. Конечно, оно притерлось. Но даже сейчас чуть-чуть издает небольшой звук. Малейший какой-то. Вот. Ну, неужели нельзя там прослабить, перекрутить это, как-то вернуть? Ну, вот вы заводите двигатель, и у вас какой-то металлический скрежет. Вот у меня начались какие-то хреновые мысли возникать. Ну, как-то не удивило. И следующее, что? Это продольный люфт коленчатого вала. Ну, вообще, в усмерть. То есть никакие тут десятки, никакие тут сотки, тут просто он упорных полуколец, наверное, там вообще нет. Нет, конечно, какие-то есть, но я имею в виду, что они полностью убитые. Так, ну сейчас мы тогда это все полностью доразберем. Отмоем блок, все продуваем, замеряем коленчатый вал и уже будем тогда принимать решение, что с ним делать, потому что, в принципе, износ на всех шейках, причем такой довольно не слабый, а вот четвертая шейка тут, конечно, пострадала очень-очень прилично. Ну, значит, вкладыши какие-то пописанные, побитые, какие-то еще живые. Вот, например, тот, который стоял под третьим, точнее под центральным бугелем, вообще какой-то ушатанный совсем в хлам. Так, посмотрим, какого он размера был. Вот это вот интересно. Так, что у нас здесь написано? 22. А я даже не знаю, что это за обозначение, но, по крайней мере, я не вижу здесь никаких обозначений о ремонтном размере. Чтобы типа там было 0,25, 0,5 или 0,75. Поэтому можно тут предположить, что, возможно, даже это стандартный размер. Возможно. Это, конечно, было бы очень хорошо, но пока это не факт. А ну посмотрим на шатунах, что у нас. А ну, дай другую. Нет, ты. Вообще ничего на них не написано. Может даже и стандарт, может нам очень даже крупно повезет. Так, ну все. Интересно стало, какой же поставили зазор в замках колец. Первое компрессионное, там вообще практически не было зазора. Вот сейчас померяем второе компрессионное кольцо. Я беру щуп 0,25. Ну, он тут, конечно, проходит. Оно 0,35. Как и должно быть по стандарту. Так, 0,3. И 5 соточек. Сейчас вот так вот сделаем. Так. Ну, он туда не лезет. Сейчас бы найти еще первое компрессионное. Там вообще зазор был 0,15. То есть я так понимаю, что здесь их просто никто не выставлял. Если, точнее, не выставлял, не подпиливал кольца и не промерял, если там нужный допустимый зазор. Потому что компрессионное кольцо практически было сомкнуто. И мне кажется, это как раз и стало причиной вот этих вот задиров. Хотя я, конечно, не уверен. Вот таких вот, видите, вот подрала гильзу. Хотя при этом все поршня, в принципе, вот юбка, я на них ничего не вижу. Вот сейчас можно протереть такого. То есть, я бы даже сказал, около живой. Ну, какие-то малейшие есть, поэтому я думаю, что это подрало кольцами. Ну и в целом двигатель собран, мягко говоря, по-дебильному. Пойдемте посмотрим. Как вот тут вот все происходит. Я так понимаю, да не так понимаю, а точно, это поршень от 1.5, шатун на всех узамовских моторах он один, вкладыш здесь стоит, причем здесь стоит вкладыш не застуканный, ну как бы задертый, как и все вкладыши, но он еще не застуканный, то есть зазор тут еще правильный, то есть не стучал. И смотрите, какой минимальный просто зазор между щечкой противовеса коленчатого вала и юбкой поршня. Может, оно уже тут и не затирало, но просто это такой мизер.
Почему нельзя было вот тут пройти сбор фрезой и чуть-чуть выбрать вот эти вот части, которые, кстати, вот затирали, видите, вот есть моменты, видно, что касался металл об металл. И давайте посмотрим, к чему это привело. К чему это привело. Я, честно говоря, думал, что, наверное, тут рассыпался все-таки поршень какой-то. Ну вот, маслоприемник полностью забитый алюминием. Это вот подпилило поршня противовесами коленчатого вала. В поддоне куча алюминиевой стружки. Такой вот именно вот как фрезой снято. То есть это не какая-то паста, износ алюминия, а вот именно сбито. Ну и масло, соответственно, тоже там, туда уже лезть не хочу, но там тоже куча алюминия. Вот как-то вот так вот он был собран. Ну, в принципе, это был не желез. Хотя, как ни странно, вот пока на нем катались, он нормально еще так себе и бодренько ехал. Забираем уже 1.7, ставим переходные гильзы. Значит, какие отличительные особенности? Посадка идет под стандартный 1.5, то есть блок растачивать не нужно. И высота гильзы, вот это вот, получается у нас такая же, как в 1.5. То есть оно садится на такое же медное кольцо, как гильза под 1.5. То есть все абсолютно то же самое. Медное колечко мы взяли в 5 десяток толщиной, то есть сняли его со старой поршневой, потому что новые вот такие вот профилированные кольца, они идут, тело у него всего лишь 35 соточек или 3,5 десятки. То есть на 15 соток тоньше, чем оригинальное медное кольцо, которое идет с завода. Получается, пока вы садите вот это колечко, ну, типа посадили, забили гильзу, да, промерили выступание гильз над плоскостью блока, якобы все нормально. То есть есть там какой-то вылет около одной десятки над плоскостью, ну, типа все хорошо. Но после обжима, когда вы обожмете головку, посадите на свое место, гильзы уйдут вниз. И, соответственно, есть вероятность потом пробоя прокладки ГБЦ. Поэтому мы такое не рекомендуем ставить, такой дешман. А взяли вот старые колечки, которые здесь стояли, ну тоже их надо мерить, потому что кто его знает, что до вас поставили, может там уже тоже утонченные. Хорошо их отмыли, обезжирили, одели на гильзу снизу сверху, промазали витейрейнзом, ну и забиваем свое место. Собрали уже нижнюю часть блока, все протянуто, стоит маслоприемничек хорошо продутый после остатков алюминия. Ну какие тут нюансы? Да в принципе так как уже не раз показывал, как их собирать, эти двигатели обычные москвичевские. Забили гильзу на герметик, обязательно ее прихватили вот здесь вот любыми распорками, чтобы в момент прокрутки двигателя, когда вы крутите, в момент, ну, когда собираете, гильза не совывалась, не вылазила, потому что она должна раз приклеиться и там и остаться, чтобы потом не потекла жидкость. Теперь положили прокладочку, сверху снизу промазали тонким слоем витейрейнза. Я это делаю для того, промазываю, потому что вот здесь вот в местах сопряжения задние и передние крышки двигателя всегда зазоры там не соответствуют, потому что есть переходы, это раз. И второе, что вот эти прокладки мягкие, они как-то начинают разлазиться, вылазить. А мы сейчас с небольшим моментом обтянем эту прокладочку, дадим ей отстояться, и герметоз схватится, то есть ее приклеить, после этого затянем уже с нормальным моментом, и ничего никуда не вылезет. Естественно, все предварительно мы обезжирили хорошенько все плоскости, и не касаемся их своими масляными руками. Блок уже стоит на своем месте, стоит уже он по меткам, готов к установке головы. Осталось обезжирить все, тут вытереть хорошенько, кинуть прокладочку и, собственно, можно бросать. Голова уже тоже полностью подготовлена, полностью собрана, совсем навесным будем ее бросать, кроме коллектора. Так, осталось кинуть прокладочку, и осталось выбрать еще прокладочку. У меня вот есть две таких прокладки. Одна как бы лучше другой. Никакую из них не хочу ставить, если честно, но вот надо выбрать из этого. К сожалению, на 1.7 выбор невелик. Значит, что мне не нравится в обоих? Вот такие вот прокладки такого плана, такая труха, мягкие, вот они рыхлые, с них вот это все торчит. Они имеют свойство очень сильно уседаться, их постоянно надо подтягивать, если ты это профукаешь, ну будет пробой. И со временем они струхают. Вот эти вот такого плана мне нравятся больше. Но мне нравятся немножко других фирм. Я в основном беру LSA-шные, где-то у меня тут была упаковочка от нее валялась, а уже нету. Или AT-шные. То есть они как-то более-менее из хорошего материала сделаны. Но здесь, я смотрю, она чуть ли не картонная. Это раз. А второе, вот это нанесение герметика, смотрите. Тоже, вон, видите,
Ну, пожалуйста, ну как можно было так профукать? Ладно, это я могу сейчас подмазать или вот. Ну, смысл с того герметика, если тут просто места потенциального пробоя. Вот. Ну, короче, полная фигня. А вот у этой прокладочки обжимное кольцо какое-то. Ну, как оно заклепано? Ну, чуть ли не молотком, вот видите, под маслоканал. Здесь, конечно, сделано поаккуратней. Все-таки какая-то есть плоскость, как-то это все. Ну да, как-то это все более-менее нормально. Ладно, давайте поставим вот эту. Двигатель прогреется, мы его обтянем хорошенечко. Ну, не хорошенечко, а с нужным моментом. Может, еще повторно обтянем. Собрали, значит, голову поставили, залили масло. Вот так вот его прям по распредвалу лили и ждали, пока оно уходит через дренажное отверстие. Сделали для того, чтобы двигатель изначально прокрутить стартером, без свечей, без зажигания, чтобы он крутился легко, и дождались, пока масло закачается в распредвал. Когда мы уже здесь видели, что распредвал у нас мажется, это, во-первых, пошло давление, то есть насос работает, масло в поддоне есть столько, сколько его там нужно, и голова собрана правильно, что в распредвал поступает масло, потому что можно ошибиться, ну хотя... как бы так. То есть визуально я люблю контролировать все-таки, чтобы все уже пошло. После этого мы сейчас накидываем крышечку, вкручиваем свечки и пускаем машинку. Работает уже моторчик на газу. Потряхивает его, конечно, немного, тут надо поменять свечки. Возможно, еще его поднастроить. Но работает красиво, пока никаких потеков масла нигде мы не обнаружили. Водичка чуть-чуть ушла, но это нормально. Главное, что не прет отсюда никакие капли. Значит, обгорает коллектор, чуть-чуть дымит. В сапуне чисто. В целом так, наверное, надо поставить новые свечки и попробовать в нем проехаться. Так, компрессия во всех 10 очков. Ну, я думаю, для этой поршневой это нормально, так как здесь еще не пилена голова, просто вот стандартная поршневая 1 из всех. Поэтому, я думаю, можно сегодня идти спать спокойно, завтра ставить свечки и донастраивать машину. Перетрусил только что карбюратор, в принципе, это показывал уже много раз. Единственное, скажу по конфигурации, что тут вышло по жиклерам. Значит, первая камера топливо 120, вторая 157. Первая камера воздух 150, вторая 170. Жиклер холостого хода, который здесь вот идет с эмульсионной трубкой, где-то 60, я его рассверлил до 70 шабером, чтобы лучше выставился холостой ход. Под 1.7 все-таки надо немножко больше топлива и получить. Так, и еще хочу сказать вот интересный момент по поводу подключения редуктора, по поводу подключения именно тосольных патрубков, как это было в прошлом видео или в позапрошлом, когда я рассказывал, как их лучше подключать. Почему мне этот способ нравится? Смотрите, двигатель только начал прогреваться. Вот 45 градусов, температура вот здесь вот на голове, туда вот ближе к блоку, ну там 47, наверное, да? Вот, тут вот на термостате, вот на термостате самая высокая температура была 50. А теперь смотрим шланги, которые подходят к редуктору. Здесь уже 46,4. Отводящий.
38, 29. Но я туда не попадаю пока. А, вот тут, и тут уже 50 градусов. То есть, что на шлангах на редуктор. Она сейчас работала на бензине, но все равно, смотрите, насколько быстро пришел прогрев. Вот тут у нас 47 на головке, туда вот 40, 47, термостат 50, термостат 52, а шланг, который идет уже на редуктор, там уже 50. Ну, как бы греется быстро, я думаю, зимой это ему очень понравится такой момент, приятный бонус будет. Сейчас дособираем, наверное, давайте я запущу двигатель. Пуск. Красота. Автомобиль уже уехал, к сожалению, не получилось подснять ходовые испытания этого мотора. Это было связано с двумя причинами. Во-первых, работа это была не запланирована, и мы немножко не влазили уже в сроки, потому что косяк с двигателем вылез чуть-чуть позже, уже когда машина была у нас, соответственно, мы довольно сильно спешили, и не было времени там покататься нормально, показать вам. А второе, что в принципе двигатель пока на обкатке, и на нем вжаривать и показывать какие-то результаты, сами понимаете, не нужно. Хотя бы там 500-1000 километров, пусть она обкатается в нормальном режиме. Хочется отметить то, что машина не черниговская, человек уже на ней проехал порядка 400 километров и продолжает кататься. Двигатель себя ведет абсолютно ровно, стабильно, то есть все абсолютно с ним четко. Хочется еще отметить один момент, что не было показано в видео, что были произведены некоторые работы по ГБЦ. Было произведено следующее: были притерты клапана, были установлены сальники клапанов внештатные и были установлены все маслоуловительные резинки под сухари, которые заменяют штатный, скажем так, сальник клапана, потому что, как знаете, на москвичевской голове как такового привычного нам сальника клапана нет, там под сухарями идут уплотнительные кольца и стоит маслоотражатель. Это все было установлено, дополнительно были еще установлены сальнички клапанов. Потому что, когда мы разобрали голову, этих резинок не оказалось, скажем так, под всеми клапанами. Под какими-то они были, под какими-то не были. Как-то так это странно было собрано. То есть не то, чтобы они вообще не были установлены. Я так понимаю, то, что порвалось, то выкинулось. То, что было целое, установилось теми мастерами, которые перебирали эту голову. Но все-таки я на машине чуть-чуть проехался. Хочу отметить по поводу 1.7 двигателя. Он меня как бы порадовал. Это получается довольно интересный моторчик. Снизу очень хорошо едет. Пока это все не на расточенной голове, на обычном гражданском, точнее стоковом даже распредвалу. Но я должен сказать, что потенциал у этого мотора есть в плане его форсировки, раскрутки до более высоких оборотов и без потери низа по сравнению со штатным москвичевским мотором. Потому что 1,5 хода, она верховая, если вы хотите с нее получать результаты, ее нужно крутить, но для такой городской езды повседневной, конечно, на 300-й фазе ездить на 1,5-шке, не то что напряжно, но немножко не так. А думаю, 1.7 это будет как раз тот вариант, который классно, именно хороший низ за счет объема, и вверх там уже, когда расточится голова, поставится туда распредвал, думаю, это интересный вариантик будет. На этом мы будем заканчивать эту серию, третью по этому москвичу. И еще, я думаю, снять завершающую такую более философскую, завершающее такое более философское видео, в котором расскажу примерно порядки цен, которые что чего там может стоило. Конечно, это все индивидуально, там конкретных сумм, может, вы не услышите, но хотя бы понимать порядки, это раз. А второе, расскажу, зачем это нужно вообще людям, потому что это уже не первая машина, и, например, сейчас у нас еще один москвич в работе, довольно интересный, по нему тоже будет видео, зачем люди вкладывают деньги, что с этого получают и так далее. Я думаю, будет интересно. Поэтому всем удачи на дорогах, до скорых встреч. Кому понравилось, ставим лайки, подписываемся на канал, репостим, распространяем это видео. Надеюсь, данный темп, который мы взяли по снятию видосов, мы его не сбавим и будем вас почаще радовать новыми видео.